Приемные семьи. Любви много не бывает. Сегодня, 15 мая, весь мир отмечает День семьи. И я встретилась с теми людьми, которые знают о семейном счастье и заботах не понаслышке. Приемные семьи Якутска рассказали о том, каково это любить чужого ребенка как своего, вырастить из него достойного человека и справиться с неминуемыми трудностями. Семья Оксаны Павловой воспитывает 18 детей. В их семейном кругу, как и в других семьях, с которыми мы имели удовольствие пообщаться, не принято говорить «свои» и «чужие». Любят всех одинаково. Самому младшему 2 годика и старшему 26. У нас большая семья, 6 приемных детей. Из них 1 студентка 3-го курса уже СВФУ. Сын служит в армии, вот ждем скоро. И 4 подростков все. В этом году заканчивает 2 11 класс и 2 заканчивают 9 класс. У меня 4 приемных детей, старшему 14 и младший 5 лет. Когда маленькие были, конечно, трудностей много было. Когда первый раз ребенка берешь, тем более чужого ребенка, и самый адаптационный период, самые тяжелые были. Ой, по-разному, да, по-разному. У кого-то быстрее, может быть, у кого-то вообще годами, разные. И вот сейчас, когда выросли, да, полегче стало, как бы уже между собой, старшие за младшими. С первого раза все, мои и все. И они сразу начали меня мамой называть. Были небольшие трудности со старшим, все-таки он подросток. Где-то, наверное, я не могу сказать сколько. Я сейчас даже определить не могу, хотя я всего год вместе с ними. Были небольшие трения, небольшие. Сейчас, слава богу, у нас все нормально. Мы как-то нашли общий язык, мы друг под друга подладились, да, мы нашли свои слабые, сильные стороны. И сейчас у нас все, слава богу, хорошо. Детский дом и другие детские нерадости. Надежда Корякина приняла в свое время непростое решение. Взяла на воспитание 6 детей подросткового возраста. Ребята уже пожили в своих родных семьях, прошли суровую школу детского дома и успели накопить негативный опыт. Но детский дом есть детский дом, по-любому. Проблемы психолого-педагогического характера бывают. Во-первых, это, видимо, тот опыт негативный, я говорила, да, это то, что в детском доме был опыт другой, у них школа другая. Вообще наших детей иногда как-то, не скажу, что игнорируют, да, но как-то иногда не так относятся. Мы это все понимаем, и мы все готовы прямо, разодрать человека, который обижает. Потому что и так они обижены. В глубоком детстве они обижены. Даже подсознание они это держат, что они обижены. Есть это. Да. А любовь и ласка, она может искоренить этот негативный опыт, как вы думаете? Частично, да, конечно. Какой-то процент, но да. Я не могу сказать, что все 100%. Я как человек науки, да, понимаю, что это нужна работа не только одной матери, одной приемной семьи, а еще и других. Социума всего, общества. Полностью общества. Да, конечно, бояться есть чего, но в то же время есть смелые, как мы, мамы, папы, да. Мы надеемся на это, потому что детских домов вообще не должно быть. Дети выросли, что дальше? Мечта всех мамочек – это вырастить достойную и счастливую личность. Мечта приемной матери такая же, но обремененная грузом великой ответственности. Мы хотим, чтобы у детей все сложилось, чтобы у них была работа, учеба, свой дом, своя семья. Только этого ждем. Когда у них в будущем, да, сложится судьба, по-хорошему, тогда я скажу, что действительно это. Что-то я действительно сделала, да. Спасибо маме, не родной. Я попала так. Маму 2 раза лишали от родительских прав и 2 раза восстанавливали. Когда восстановили, она продолжала пить, получается, да, поэтому я лично сама пошла и обратилась к уполномоченному по правам ребенка Соловьевой. Это было когда 13 было мне тут. Вместе с ней бы я вообще не поднялась никак. У меня папа умер, с мамой я не общаюсь, я не знаю, где она сейчас. Как раньше общались год назад, потом она пропала.
Маме помогаю там блины стряпать, пирожки. Мама, я тебя люблю. Папа, я тебя люблю. Я очень благодарна, допустим, вот маме, которая родила вот этих детей, которые стали моими, да, потому что я говорю вот спасибо небу за то, что вы есть. Спасибо вашей маме, потому что если бы вас не было, мне было бы сейчас труднее без вас. С днем семьи! Любви много не бывает! Елена Бочкарева, Иван Тайтонов, ЕСЯ.